Друзья, всем привет! На связи Академия ораторского мастерства «Счастье в голосах». Меня зовут Марина Воробьева, ваш тренер по голосу и речи. Это видео новогодняя и рождественская поздравляшка для каждого из вас. Мы вас поздравляем с наступающим Новым годом и Рождеством и желаем, чтобы ваши голоса звучали красиво, звучали полетно, звучали уверенно. Очень хочется, чтобы у каждого из вас была та самая уверенность в себе, в своем голосе, о том, что он точно может звучать красиво, и каждый пример нашего ученика это только доказывает. Запомните раз и навсегда, что у каждого из вас есть красивый природный голос. Очень важно его только раскрыть. Очень важно помочь себе звучать. Очень важно обращать внимание на ваше состояние, на ваше настроение, ведь оно очень сильно сказывается на вашем звучании. Друзья, звучите красиво, будьте счастливы, пусть ваш голос вас никогда не подводит. С Новым годом и Рождеством!